сказал. Там ниже будет. Ништяк. Там вообще болото. За 7-й проект Вест сюда затоплен. О, деревья поломало. Маленькие. Нельзя перекореженные все. Все оборвало. Сейчас будет тоже полет. Вода, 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 вода. Ничего не вижу, вода. Тут еще ветер, да, гуляет. Ну вот там прям деревья были, вон оборваны они все. Чуть-чуть наклонены, видишь? Деревца маленькие. Не все, но вот эти, которые стоят. Где ободраны, листва. Райтейт, смотри. Смотри, райтейт. Загнуло. Оторвало чуть-чуть. Ой, здесь весело, наверное, было. Лестница поваляла пиццини. И подбила стекла чуть-чуть. Здесь нормальные стекла. А вон тут перевернула штуку. Ну, не сильно.
Макдональдс не пострадал. Да, заправку обмотали. Суперфреsh живой. Почему здесь воды нет? Сюда воды много. Так неинтересно. И ребята распечатывают. Там было где написано, помнишь это? Увидимся после урагана. А, вон, go away. Шел прочь ураган. Да ничего страшного, можно было здесь пережить. Ну, листву потрепал, вон листва валяется и все. Не знаю, что на бордовке. Ну вот деревья загнуты слегка. Видите, чистенький. Чуть-чуть он обтрепало. Полицейские все перегородили. Мы приехали, да? Все.